Хай, с вами делался мир Майнкрафт. Пи. Если нам понравятся любые ступеньки, я возьму давайте вот такую. Тын и тын. Кто ставил? Так, делаем тыль. Тынь. Ой. Итак. Вот. То нам понравится еще такой же блок. Где вот сюда. Потом поставим. Потом мы делаем вот так. Вот мы как бы закрываем. Делаем вот так. Вот так. Стоп. Да. Мы закрываем вот так. Сейчас. У нас получается такой замечательный камин. Там ставим адский камень, чтобы как бы подольше горело. Так. Ставим его в самую середину, потом достаем зажигалку. И стекло. Там поджигаем. Ой, не то. Там поджигаем и заделаем все стеклом. Вот тут можно как бы трубу такую сделать, как хотите. И все. Ставьте лайки, подписывайтесь. Всем удачи, всем пока. Пишите в комментариях, что это. Пока.